Матч запрошую вас на зустріч на нашому дитячому майданчику. Любі хлопчики і дівчатка, якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля наші гості. А сьогодні на майданчик завітала майстрова громада з гуртка сувеніри та іграшки, що працює на базі загальноосвітньої школи номер 51 У нас у гостях сурма Єлізавета, Бурлаков Максим, Лізенька Солодка, а також керівник гуртка, майстер творчого об'єднання Прибужжя Сонцева Ірина Анатолівна. Я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні тут у нас у гостях. Доброго дня! Доброго. дня! Насправді майстрова громада. Це завжди прекрасно. По-перше, тому що це досвід, вже є досвід величезний. А по-друге, що наш майданчик завжди перевтілюється. І сьогодні, дорогі хлопчики і дівчатка, глядачі, наш майданчик дуже теплий і такий м'якенький, тому що представлені роботи студійців. Для початку, Ірина Анатолійовна, розкажіть, будь ласка, як давно працює ваш гурток? Наш, наш кружок работает уже несколько лет именно на базе 51-й школы. Начинали мы работать в центре Орленок, лагере для детей-сирот. Начинали мы с макромы. Работы у нас достаточно интересные у детей. Мы работаем многими техниками. Ну, в принципе, все. Самое, Самое главное, если убрать, вот знаете, вот... Первое впечатление от кружка, когда вот впервые сталкиваешься, это то, что у вас работы, знаете, такие объемные и теплые. Я так понимаю, что валяние это просто во главе угла стоит, да? Основная ну, сама, техника. Да, сама шерсть она обязывает к этому. Когда берешь этот материал в руки, он настолько теплый, что другой работы просто не получается. Сколько сегодня студийцев у вас? 15 человек в школе ходит, в младших классах. Мы работаем с детьми разного возраста, начиная с третьего класса. И вот старшая группа у меня седьмой класс. Ну и дети из Орленка, которые приходят каждое лето. Мы работаем на фестивалях вместе с ними. Там опять-таки разный возраст. Начинают ну, начиная от малышей и заканчивая 15-летними детьми. Як живеться студійцям, гуртківцям, які сьогодні заявляють про свою творчість на нашому дитячому майданчику, зможемо подивитися, переглянути і пересвідчити, шановні друзі, і ми зараз давайте дивитися за допомогою наступної відеозамальовки. Дитячої творчості сьогодні представляє гурток, сувеніри та іграшка, який працює на базі загальноосвітньої школи номер 51 що у нас у Миколаєві. І наразі давайте ділитися досвідом, давайте спілкуватися. Першою я хочу звернутися до Лізоньки, такої гарненької дівчинки. Лізонька, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся творчістю? Я займаюся з 4 класу, з... займаюся ч... з 4 класу. І... А зараз ти у якому? В п'ятому. Так, рік. Ти займаєшся рік. Так. Скажи, будь ласка, Ліза, що тобі подобається взагалі у мистецтві творення щось ручками? Мені подобаються дуже іграшки творити, мені подобається мистецтво. Я дуже творча людина, та мені напевне народ подобається народжувати щось нове, так? Да? Оскільки якщо творча людина, як ти вважаєш, Лізавіта, давай трохи пофілософствуємо, що ж таке творчість, як ти вважаєш? Я вважаю, що творчість це те що, те, що людина творить та вміє робити. Так, правда. Ти знаєш, кожна людина, кажуть психологи, вона дуже талановита. А діти, тим паче, кожна дитина це цілий світ талантів. Як ти вважаєш, для того, щоб ось іграшка, яку ти робиш, вийшла, що треба? Я вважаю, що треба знати, які робити, та треба працювати, не лінитися та бути настійною, напевне, так, дійти до своєї мети. Лізенька, сьогодні яку іграшку ти хотіла показати нашим глядачам? Це вже твій витвір. Я хотела бы показать своего зайчика, но он не. Трішки недороблений, я йому дороблю вуга та морков. Лізенька, давай подивимося, розглянемо добре твого зайчика. Нехай він недороблений, але візьми його у ручки, давай на нього подивимося. Скажи, будь ласка, в якій техніці він зроблений? Він такий пухкенький, м'якенький. Е, Що він це таке? Зроблений із шерсті та синтепону, а техніка валяння. Валяння? Як це так ось валяння? Що таке валяння? З чого починається валяння? треба взяти синтепон та шерсть та спеціальну голку так. потім ми беремо та валюємо овалюємо синтепон щоб вийшла якась форма Добре. І ось, А як ми його обвалюємо? Це треба в ручках якось скатувати, чи треба голочкою щось робити? Треба голочкою. Ти нам покажеш сьогодні? Так. Отже, дорогі дітки, шановні глядачі маленькі, сьогодні на наших з вами очах буде народжуватися зайчинятко маленьке. Воно майже вже дороблено. Сьогодні Лізенька нам покаже що. Я покажу, як треба зробити форму. Угу. І ми беремо синтепон та голку і, і от ось так привалюємо. Так добре. Лізенька, а можна, щоб ти в ручки взяла, щоб ми подивилися зверху, як воно робиться? Ага, ось так. Добре. В чому сенс? Треба його якось зам'яти чи як це? Треба довго обвалювати, щоб воно набрало форму. Так, ось таким чином. Ірина Анатолійовна, скажіть, будь ласка, в чому ж головний секрет валяння? Ось ви як керівник, як ви налаштовуєте? Тому що дитина відчуває себе дуже впевнено. Ви бачите, як голочкою вона керує дуже активно, розуміє суть моменту. Поки Лізавета, ти будеш нам показувати, ми будемо коментувати, тому що в принципі сьогодні ви для наших глядачів відкриваєте цілий світ мистецтва валяння. Ну основних таких секретів особих немає. Весь секрет в структуре с шерсти. Да. То есть и в, в, в особой форме, в форме иголки. Иголка заточена, трехгранная игла, она mm -hmm. заточена в определенных направлениях. Так. И когда она входит в шерсть. Шерстинки она сцепливает в одном направлении, выходит, они сцепляются в другом. То есть надо сбить То комок. Есть, такой, сбивается да? комок, сначала уплотняется форма. Ну, конечно, основной секрет это сначала ты придумываешь, что ты делаешь. То есть начинается все не от того, вот, в принципе, что да, получается в результате ну, вот да. этого сбивания, а все-таки идея. Какова ну, конечно. будет идея? Сначала есть тема, а потом мы разрабатываем уже технику исполнения. Так. Лизонька, почему зайчик именно? Что тебе вот почему именно захотелось создать зайца? Я дуже, я дуже люблю тварин угу. та його легко робити. Правильно, його легко робити для тебе, тому що ти вже майстриня досвідчена. А для когось це буде сьогодні лише перші такі сходинки на шляху до цього мистецтва валяння. Ми тебе залишаємо, Лізавето, Протягом програми ти нам ось будеш показувати. А ми продовжимо спілкування. Далі у нас. Максим, такий гарненький хлопчик. Скажи, будь ласка, Максиме, як давно ти займаєшся у цьому гуртку? Я вже займаюся шість місць місця. Майже рік, так? так? Максим, коли вперше ти прийшов у цей гурток, які були твої враження? На що ти звернув перш за все увагу? Я, я звернув увагу на те, що тут дуже гарні іграшки і можна зробити це власноруч. Саме класне, що це можна зробити власноруч. Скажи, будь ласка, складно робити іграшку власноруч? Ні. Так, що для цього треба? Для, для, для тебе потрібно. потрібно шерсть. Спочатку треба нарисувати чертєш, зробити угу. каркас, потім взяти шерсть. И начинает обваливать. Вот ты видишь, ты говоришь о шерсти. Лизонька нам говорила, что можно использовать и синтепон. Да, также, да, да? А чем легче работает, все-таки шерстью или синтепоном? Можно работать и с тем, и с тем. Так, у тебя в руках уже произведение искусства. Давай рассказывай, как оно называется. Это называется э, «Новоречная игрочка 2015». Символ 2015 да, того року. У нас рик овечки, так, так. и это Человек, овечки, да, <laughs> так? да, да. такие себе баранец, пухнастый. Давай рассказывай, как ты его делал, насколько это все сложно было, потому что на самом деле, вот он у тебя получился такой вот натуральный, потому что и шерсть натуральная, видите, даже она не прокрашена. Тем не менее, долго ты занимался им? Три. Три урока занятия. Три урока, три да. занятия. Хорошо, ты прочерчил чертеж, да? Да. Вот какой самый-самый главный момент вот на пути валяния? Вот где надо быть особо внимательным, особо там усердие при, при, приложить для того, чтобы получилось изделие? Надо набирать форму, чтобы форма была ровная, не было никаких заголовков. Так, изъянов, да? Так я с тобой согласна. Действительно, у тебя ровненькая, абсолютно аккуратная такая вот форма. Можно его немножко покрутить, чтобы мы посмотрели с разных сторон. И ты видишь, здесь у нас и что это у него? Кофточка какая-то, да? да? Такой себе. Современный, современный символ и кепка. Да, это рэпер. ты сам придумывал да. это все? Так, я сам придумал. Ты где-то видел? Ні, ми повинні були Іриною Антоніна робити в школу виставку mm -hmm. на виставку барана. І мені прийшла в голову ідея зробити борона. Рэпер. Да, рэпер. А? Он тебе крутой чувак, как говорят, да? да? Крутой. Классно. Максим, скажи, пожалуйста, кроме валяния, ты знаешь, вот сейчас многие мальчишки сидят, так. например, смотрят и говорят, что да, это неинтересно, это то, что девчонки больше делают. Что ты вот бы сказал им? Насколько это интересно все таки мальчику? Это очень интересно. Тут можно сделать власную руч. Ну от хто сидить за екраном, вони говорять, що це легко, але це тяжко. Це складно, так? Так. А, Максим, крім валяння, крім цього гуртка, так. чим ще ти полюбляєш займатися на дозвіллі? Я ще займаюсь <кхем> кружок міли ручки, так. У мене вже на обласній зайняло перше місто. Ну, місце. Та, та місце. Так, що ти там показав? Я показав. Лошадку, яка была привязана до... Как сказать? Лошадку там. ты сделал. Хорошо, Максим, ты сделал лошадку. В какой технике? Что там особенное было интересно? То есть ты у нас такой... Потребно... Мастер. Мастер. Есть... И уроки у тебя классные, у тебя, тебе это нравится. Здесь, здесь валяние ты освоил уже, а там в том кружке... Там что Там нужно... Очень хорошо определять внимание к дереву. Uh -huh. Если в дереве трещина, то не надо делать, потому что он может разломаться. То есть это из дерева да. еще из дерева. Да. Это резьба, наверное, по дереву как-то, да? да? Так. Так, да. молодец. Лизонька, ты у нас уже зайца, я так понимаю, сделала, да? да? Давай посмотрим, что у нас получилось. Какие классные такие мягкие ушки. Посмотри, как они органично просто нашли свое место на головке. Скажи, пожалуйста, чтобы прочно держалось, что для этого надо? Нужно побольше его приваливать, чтобы оно э, хорошо держалось. Так, что значит приваливать? Вот видишь, как ты э, легко оперируешь вот этими терминами? Что значит приваливать? Э, приваливать это Игулочка. присоединять, наверное, как-то да. Так. Присоединять ушки к голове, да? Вот это и есть смысл приваливания. Скажи, пожалуйста, как долго может сохраняться такая игрушка? Не, не получится так, что вот мы ее оставим и оно отвалится все. Но если его хорошо очень приваливать, то оно может долго держаться. Так, понятно. Спасибо тебе большое. Сегодня вы видите, дорогие друзья, дорогие девочки, мальчики, вот Лизонька нам показала то, что она умеет. И у нее уже получился вот такой вот пушистый красивый зайчик. Лизонька, но ты нам обещала еще и морковку? Да. Сделаешь? Так, ну мы продолжаем общаться. У нас еще одна Елизавета, красивая такая девчонка, и две классные игрушки в руках. Елизавета, что за это у тебя такие игрушки? Это игрушки-рукавички. Мы с Ириной Анатольевной делали их на конкурс «Украинские сувениры». Понятно. Как создавалась эта композиция? Сегодня модно говорить в стиле украинских вот каких-то этноигрушек. Это в созвучии с этим или идея была намного раньше? Нам просто сказали «Украинские сувениры», uh -huh. тому и мы сделали вышиванки их. Понятно. Я так понимаю, что здесь разные техники представлены, да? да? Делала ты сама? это все? Не, мне помогал. Помогала. Ирина Анатольевна, да? да? Хорошо. Какие техники здесь представлены? Потому что здесь уже целая композиция, я так понимаю. Да, здесь макраме и сухое валяние. А что значит и... сухое валяние? Ну, просто мокрое валяние, там добавляется вода с мылом, а в сухом просто шерсть. И иголка с Вот индиконом. в принципе то, что нам да. Лизавета сегодня да. показывала. Хорошо. Когда создается вот такого рода игрушка, опять-таки прорисовывается образ вначале? Сначала идет задум, потом эскиз идет. А тогда начинается делать по детально, а потом их соединяют. Что сначала? Голова создается или одежда вот такая вот? Сначала делается голова, ручки, а потом уже одежда. Лизанька, это очень э, такое ответственное, я так думаю, задание было тебе дано. Сложно было. И в, в чем именно вот особенность этой композиции для тебя? Ну, сложно было здесь делать э, ручки и личика. Угу. То есть сама да. техника валяния, вот то, что касается валяния, вот это самое сложное, да? Да. А вышивать? Легко. Легко вышивать? Да. Ну, мастера, что говорить. Для них все легко. Лизонька, в будущем давай немножко помечтаем. Ты будешь опытной мастерицей или в твоей жизни еще что-то появится? О чем ты мечтаешь? Вообще я хочу быть заслуженным тренером Украины по легкой атлетике. Ничего себе. будут... Ну, дети свои, я буду украшать дом, и вместо того, чтобы покупать им игрушки, буду своими руками их делать. Слушай, ну это вообще <с просто, просто самые, знаешь, такие волшебные слова, которые прозвучали сегодня в нашей программе. Ты занимаешься спортом. Да. Я делаю выводы. Так. Как ты находишь время? Ты знаешь, Лизавета? Сегодня настолько дети заняты в школе, много задают. Если, например, в кружке активно. посмотри, вот какие работы у тебя, они такие отточенные, они четкие, они сложные работы. Как ты находишь время для того, чтобы сочетать и спорт, и, например, декоративно-прикладное искусство? Ну как бы каждый кружок на свое время и приходится как бы успевать и туда и туда. Где больше тебе вот нравится? Мне везде нравится. То есть и там, и там? Да. Хорошо. Э -э Учебе это все не мешает, потому Нет. что самое главное все-таки учеба, да? Да. Как твои подружки воспринимают вот, твои достижения, например, в спорте, например, вот, в э прикладном искусстве? Им нравится то, что я делаю, когда день рождения, я делаю своими руками подарки. Умничка. Умничка. А маме с, с папой тоже? Да. Я думаю, что они гордятся тобой, потому что на самом деле есть чем гордиться. У нас уже морковка готова. Да. Ой, как быстро у нас все происходит. Лизавета, показываю морковку. Вот так вот морковка. Вот я в руках сделала у зайчика морковку. И вот такая вот морковка получилась. Давай как-то назовем этого зайца. Как-нибудь. Вот как, как первое имя, которое тебе сейчас вспомнится. Давай, знаешь как, поскольку вы пришли на телевидение, а символ зайца телевизионного – это все таки Степашка. Пусть у нас будет Степашка. Пусть, пусть в 51-й школе поселится заяц Степашка, который родился наполовину тут у нас, на, нашем, на нашей детской площадке, а создала его такая вот прекрасная девчонка Лиза спасибо тебе большое вы знаете ирина анатольевна ну такие классные детки у вас я думаю что занятие у вас в вашем кружке это определенное наслаждение но сколько труда за этим стоит это уже конечно от вас зависит. как вы считаете можно ли каждого ребенка вот этому всему научить? Я думаю можно немного его желания и все в его руках. Вот Лиза приходила в прошлом году заниматься, у нее не получалось. У нее не получалось настолько, что до слез доходило. В этом году она уже достаточно уверенно Смотрите, работает как и с материалом. Но у нее было очень интересное решение. Каждую задуманную мной игрушку она видела по-своему. Правда, да. Вот у меня иногда дети становятся возле классной доски, я прихожу, говорю, сегодня у нас тема, мы сделаем котов. Угу. Они становятся возле классной доски, и каждый рисует такого кота, которого он хочет сделать. То есть, в принципе, каждый рисунок, ребенок рисует в своем детстве. И воплотить свои мечты в жизнь – это доступно для каждого. Даже если этот кот будет такой несуразный, не такой, как в жизни, вы их не правите, не поправляете? Ну, практически нет. Вот у Максима сейчас следующая работа. Мы задумали сделать образ современного мальчишки. Он мне вчера буквально принес эскиз. Я ему не сказала, что он мне очень понравился. Эскиз замечательный. И мы, пожалуй, по нему и будем работать. И потом шерсть такой материал, который практически не требует поправления. Благодатный, да. Очень материал. благодатный. Он живой практически. Он живой, он теплый, и он наполнен, детки, вашими эмоциями. Это так классно на самом деле, что вы делаете что-то своими ручками, и оно у вас получается такое доброе все, все такое, знаете, то, что наполнено жизнеутверждающими какими-то моментами. Но сегодня мы обязаны обратиться к изделиям, которые присутствуют здесь у нас в студии. И прежде всего, дорогие друзья, я хочу обратиться вот к этой прекрасной иконе. Ирина Анатольевна, это ваша работа. Тем не менее, это определенная мерила для ваших студийцев. Расскажите, пожалуйста, в какой технике она выполнена? Эта работа выполнена в технике узелкового плетения. Это одна из техник макромая. Здесь используется прием кавандоли. Он позволяет создавать гобеленовые полотна. Лики вышиты крестом, в принципе, все. Однажды мне пришла такая идея, что моей семье нужна такая икона. Я прорисовала и начала ее плести. Я думаю, что все девочки, которые занимаются, девочки, мальчики, неважно, которые начинают немного плести, нет предела совершенства, они доберутся нет. до техник. Это безусловно, тем более, что э, вот то мерило, оно очень, знаете, такое благодатное и достойное. И я думаю, что видя ваши работы, уже хуже не хочется сделать, а вот хочется как-то все-таки подойти к этому. В руках прекрасный ангел. Я тоже хочу, чтобы вы обратили внимание, дорогие друзья, дальше продолжение вот темы такой прекрасной иконы. Смотрите, здесь просто пушистый ангелочек. Как он называется, в какой технике? Это сухое валяние, рождественский ангел. Он отдыхает. Спокойно, мирно спит. Я бы хотела, чтобы вот так же Спокойно и мирно отдыхали все наши граждане нашей страны. Ой дай бог дай бог мы взываем все и сегодня даже видите детская площадка у нас а мы обращаемся к самым святым моментам но мы продолжим маленькую экскурсию по э, произведениям искусства которые представлены тут у нас на нашей площадке потому что много есть интересных работ ярких работ и эти работы стали победителями на каких-то интересных мероприятиях детских например вот это мордаха это Карлсон в гостях. Призеры нынешнего года конкурса Золотые ЛЭЛЭКы. Занял первое место, выполняли дети из оздоровительного центра Орленок. Это коллективная работа, Это, да? Да, делали 4 или 5, 5 родителей. Классно. Это, безусловно, те работы, которые сближают, которые дают такое определенное вдохновение. Но мы обязаны показать еще работы, потому что красивые очень работы. Вот, например, это принцесса, это у детская у каждой, работа. Нет, это взрослая работа. У каждой куклы есть свои имена. Это Пелагея. Девушка, скажем так, времен 19 века. Красиво, очень, очень, но здесь все в, в технике валяния, да? Здесь лицо. валяние, плетение, отделка, плетение макраме, угу. дальше шит костюм, дальше идет Ванюша с лошадкой, символ прошлого года, добрые друзья. Доброе, все очень доброе, насыщенное. Давайте вот к этим украшениям сейчас обратимся. Это уже совершенно другая техника, и задействованы здесь немножко другие моменты, элементы. Это уже бисерная техника. И сегодня дети очень это любят. И все ли это детские работы? Здесь не только бисерная техника. Угу. Здесь опять-таки макровое узелковое плетение, только тонкими нитями. Угу. Здесь детские работы. Вот здесь о, сейчас на камере будет обработка натуральных камней, бисерная техника, бисероплетение. Детские работы будет потом плетение макраме угу. из тонких нитей. В принципе, это тот уровень, которого вполне возможно достичь. Вот браслет из цветов. Девочки плели буквально после, немного мы ознакомились с основами макраме. Мы начинаем с обычных цветов, с нескольких угу. узелков. Очень красиво все, очень до такой степени, знаете, так наполнено вот теплом. Спасибо вам большое, дорогие гости, что вы сегодня были с нами. Я желаю, чтобы продолжалось ваше творчество, чтобы наполняло оно вас, чтобы у вас было желание что-то творить, создавать своими ручками, и обязательно, чтобы оно было, знаете, такое вот жизнеутверждающее, то, что дает продолжение этой жизни. А вам, Ирина Анатольевна, спасибо большое, что вы в правильном направлении воспитываете и детей и даете им широкое будущее. Спасибо большое. Спасибо. Шановные друзья, подходит до завершения программа «Детячий майданчик». Я of a little bit of a little я прощаюся з вами сьогодні але призначаю зустріч рівно за тиждень пока пока